Хочу предоставить слово Шону Арсби Ахмаду, Иордания, представитель чеченской диаспоры в Иордании. Тема выступления: иорданские чеченцы, взгляд на прошлое, настоящее и будущее. Пожалуйста. Бисмилляхи рахмани рахим. С именем Аллаха Милостивого, Милосердного. Салам маршал Лушун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Уважаемый президиум, дорогие братья, коллеги и гости республики, честь для меня выступить сегодня перед вами от имени иорданских чеченцев. От имени граждан Иорданского Хашимитского королевства, чеченского происхождения, представленных Советом чеченских тайпов в Иордании, Аль-Маджлис Аль-Ашаир Иш-Шишани, Аль-Урдуни, Ассоциации друзей Чеченской Республики, Джам'ият Аздика Джумхурият Шишан и Чеченская благотворительная общественная организация Аль-Джам'ия Аль-Хайрия Шишания, от моего имени главы Совета чеченских тайпов и членов Советов чеченских общественных организаций выражаю глубоко уважаемому собранию, нашему круглому столу, организаторам искреннюю благодарность за приглашение, за щедрую инициативу. Надеемся и рассчитываем на плодотворную и максимально результативную работу нашего форума, дабы открыть новую страницу в отношениях между иорданскими чеченцами и исторической родиной Чеченской Республикой и Российской Федерацией в целом. Вот уже около 130 лет прошло с тех пор, как нашим предкам пришлось покинуть родные горы и края. Это произошло волнами переселения, начиная со второй половины XIX века, заканчивая началом XX. Эти переселения произошли в контексте трагических событий тех времен, Кавказской войны и со всеми истекшими от ее исходов обстоятельствами. Но мы сегодня собрались не для того, чтобы оплакивать прошлое и вспоминать трагедии былых времен, а наоборот для того, чтобы открыть новую страницу в отношениях между Родиной и родными людьми. Чеченцы в Иордании проживают более компактно в 4 основанных ими же населенных пунктах. Аз-Зарка – один из крупнейших густонаселенных городов Иордании, основанный чеченскими мухаджирами, переселенцами, еще задолго до формирования современного иорданского государства. Отмечу, что Иордания была основана в 1921 году, а королевство было объявлено в 1946, а первое крупное построение в городе Аз-Зарка было чеченской мечетью, построенной чеченскими мухаджирами еще в 1903 году, которая по сей день не носит имя своих основателей Джами'у Шишан. Суэлих, основанный чеченцами, прошел путь от маленького городка до крупного района столицы города Амман. Чеченская мечеть там была основана в 1908 году и по сей день остается свидетелем вклада чеченцев в строение иорданского государства. Ас-Сухня, известный своей мечетью в образе боевой чеченской башни, Бау, и Азрак. Это город-оазис, который гордо носит имя своих основателей чеченцев, так и называется Азраку-Шишан. За 130 лет чеченцам в Иордании удалось сохранить свой язык, культуру, адаты. Одни из первых в Иордании приступили к созданию общественных благотворительных организаций. Самый первый спортивный и культурный клуб, зарегистрированный в Иордании, был основан именно чеченцами и носит имя Кавказский клуб Ан-Нади Аль-Каукази в 1932 году. Совсем недавно, в прошлом году, Иорданское Хашимитское королевство, как и Чеченская республика, в этом году отмечала свое первое столетие. Иордания – государство, в создании и защите которого чеченцы бок о бок с арабами, адыгами и всеми другими этносами участвовали равносильно. Чеченцы в современной Иордании не гости и не пришлые, а создатели и основатели наряду с другими гражданами. И это знают и понимают в Иордании на народном и государственных уровнях. С другими согражданами, арабскими племенами, кавказцами и всем народом Иордании нас объединяют крепкие узы братства, родства и религии. Свое постоянное представительство в парламенте имеют чеченцы и черкесы. За эти несколько поколений чеченская диаспора в Иордании родила и предоставила иорданскому обществу и стране своих лучших сынов, министров, военачальников, командиров, врачей, академиков, офицеров и правоохранителей. Чеченцы представлены почти во всех государственных сферах и рынках труда. Двинусь немного ближе к теме нашего сегодняшнего собрания с вами.
В 1989 году в столице Иордании, в Аммане, а именно в Суэлях, была основана Ассоциация друзей Чечено-Ингушской республики, Джам'ият Аздика Джумхурият Шишан. В уставе ассоциации четко были озвучены цели ее создания. Это выстроить крепкие, дружеские, братские отношения с Чеченской республикой, усилить культурные связи и взаимоотношения, приглашать национальные фольклорные ансамбли, переводить книги и многое другое. В создании данной ассоциации принимали участие не только чеченцы, были черкесы, арабы. Среди создателей были видные политические и общественные деятели, премьер-министр страны, министры и высокопоставленные чиновники. Почетным президентом данной ассоциации является принц Аль-Хасан ибн Талаль, дядя нынешнего короля Абдулла II ибн Аль-Хусейна, брат покойного короля Аль-Хусейн ибн Талаль. Хочу этим сказать, что еще тогда, в 1989 году, было выстроено направление, по которому мы идем, и которое привело нас к сегодняшнему круглому столу. Таким образом, уважаемые коллеги, мы видим, что в Иордании еще очень давно мы стремились и стремимся к особенным отношениям с Родиной и родными людьми. За все эти годы, с момента первого переселения, не прекращались письма родных друг другу. Почти каждый из нас в Иордании знает, где похоронен его прадед и откуда вышли его предки. Многие приезжали и приезжают на родину, чтобы свободно вдохнуть горный воздух родного края и любоваться красивым вновь построенным городом Грозный, столицей Чеченской республики. Приезжают поддержать родственные отношения, учиться и работать. Очень много брачных союзов есть с обеих сторон. Многие принимают решение приехать для временного или постоянного проживания в Чеченской республике и Российской Федерации. Некоторые уже были приняты в гражданство Российской Федерации и становились полноправными гражданами Российской Федерации. Короля Иорданского Хашимитского королевства Абдулла II ибн Аль-Хусейна связывают дружеские и партнерские отношения с президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным. Также его связывают братские и личные отношения с главой Чеченской республики Рамзаном Ахматовичем Кадыровым. Казалось бы, что именно сейчас настало самое подходящее время для подъема отношений наших сторон на новый уровень. Чеченцы в Иордании с любовью наблюдают за родным краем, радуются каждому успеху и гордятся каждому достижению и желают построить крепкие, долговечные и исключительно надежные отношения с Чеченской республикой и Российской Федерацией. В качестве первых, но не последних шагов в сторону светлого будущего отношения позвольте выдвинуть ряд вопросов и предложений, которые, на наш взгляд, могли бы изменить ситуацию к лучшему быстрыми темпами. Первое. Министерство иностранных дел Российской Федерации, Минобразования и науки Российской Федерации посредством Российского культурного центра в Аммане щедро предоставляет учебные места для поступления в российские вузы в количестве 100 мест. Чеченский государственный университет и другие ведущие чеченские вузы входят в число тех вузов, готовых принять студентов по программе Россотрудничества. Просим выделить квоту в объеме 20 мест для представителей чеченской диаспоры в Иордании для поступления в российские вузы на льготной основе. Разрешите пояснить и обосновать данную просьбу. Иордания славится высоким уровнем образования, и студенты со всего мира, и в том числе с Российской Федерацией в целом и Чеченской Республикой в частности, приезжают к нам учиться. В течение много лет студентам из Чеченской Республики предоставлялось бюджетные и бесплатные места в ведущих иорданских вузах. Сотрудничество в этом направлении мы расцениваем как стратегический вклад в развитие отношений и перехода на новый уровень. Во-первых, это сблизит нас и поможет преодолеть языковой барьер посредством увеличения числа русскоговорящих среди иорданских чеченцев. Иорданские чеченцы, несмотря на то, что в большинстве своем сохранили родной чеченский язык и культуру, но по прибытию в Российскую Федерацию сталкиваются с языковым барьером. Проблема незнания русского языка, который является государственным языком и знание которого является обязательным требованием для получения РВП, вида на жительство и гражданства. При поступлении наших студентов в российские вузы они пройдут подготовительный курс русского языка в течение целого учебного года, и каждый выпускник станет дополнительным звеном, связывающим нас еще крепче. Год за годом эти студенты, выпускники образуют надежную цепь, укрепляющую отношения между нами. Живой пример перед вами, коллеги. Я приехал учиться и остался жить на родине. Работаю в больнице в городе Грозный, преподаю в Чеченском государственном университете. Корни пустил вновь на родине спустя 150 лет отдаления. И все это благодаря тому, что приехал учиться в Россию. Хочу отметить, что некоторые шаги уже приняты в данном направлении, были организованы встречи с представителями чеченских вузов, подаются заявки на признание и легитимизацию чеченских вузов у Министерства высшего образования и научного исследования в Иордании. Надеемся на содействие всех сторон в реализации этого плана.
Второе. Граждане Российской Федерации по прибытию в Иорданское и Хашимитское королевство могут получить визу в аэропорту за 5 минут и 40 иорданских динаров. Это около 50 американских долларов. Просим рассмотреть возможность приема мер для обоюдного аналогичного облегчения визового режима, снижения стоимости виз, сокращения времени ожидания для получения визы и продления сроков пребывания по первичной туристической визе. Нам порой и целого месяца бывает мало, поверьте. Просим предоставить привилегии представителям чеченской диаспоры, облегчить процесс получения туристической и иной визы. Опять обосновываю данную просьбу. Сама Иордания является очень популярным туристическим маршрутом для туристов со всего мира, в том числе и с России. С другой стороны, гражданам Иордании ряд стран, скажу откровенно, там Турция, Грузия, например, предоставляют безвизовый режим гражданам Иордании. И зачастую именно этот фактор играет решающую роль при выборе туристического направления. Естественно, гражданин Иордании, в том числе представители диаспоры, запланируют свой отдых в той стране, где не нужно за 2 недели подать заявление, посещать консульство, посольство для получения визы стоимостью в $200. Мы хотим, чтобы наши семьи приезжали отдыхать именно сюда, нежели в другие страны, тем самым укрепляя экономику родного региона и развивая туризм. Отмечу, что подобный опыт был принят в Иордании по сотрудничеству с посольством Российской Федерации в Омане. При предоставлении нами письма с Ассоциацией друзей Чеченской Республики нам предоставлялась существенная скидка на госпошлину при подаче на визу. Вместо 150 динаров мы платили всего лишь 50. К сожалению, данная практика прекратилась. Третье. Большой проблемой для иорданских чеченцев и российских студентов, а также семей, связанных брачными союзами с Чеченской Республикой и Иорданией, является отсутствие прямых авиарейсов с Омана в Грозный и обратно. Зачастую приходится совершить 1 или даже 2 пересадки с долгими периодами ожидания. Особенно тяжело это для семьи с детьми. Просим обеспечить прямой рейс Оман-Грозный хотя бы в сезон отпусков летом. Спасибо. Вы не закончили еще? Ага, пару минут, пожалуйста. Ага. Четвертое. Видим большую перспективу в возрождении старинного кавказского обычая куначества, когда молодые парни отдавались на воспитание на определенный срок в семьи, известные своим благим нравом, происхождением и почетом. Если в летний период каждого года мы с вами смогли бы с вашей помощью и содействием всех сторон организовать приезд молодых наших ребят с Иордании, чтобы жили в семьи, подходящих по требованиям проекта и готовых их принять в летний период, молодые люди воочию увидели бы, как живут на родине и получат возможность столкнуться с традициями и адатами на родине, усилить знание чеченского языка, а также ознакомиться с русским языком. Флагманскую программу сотрудничества «Здравствуй, Россия», я вижу, тут есть большие перспективы для сотрудничества, чем заново изобретать велосипед, мы могли бы договориться с местным правительством, могли бы это все организовать с вашей помощью. Также смогли бы уберечь их таким образом от негативных стереотипов, показав им таким образом истинную картину на родине в реальности. Пятое и последнее, хочу продемонстрировать вам документ, который я получил в Ассоциации друзей Чеченской Республики в 2007 году, подтверждающий мое чеченское происхождение. Дело в том, что в 2006 году получили широкую огласку в диаспоре слухи о неком законе, с помощью которого соотечественники смогут переселиться в Российскую Федерацию и получить российское гражданство. К сожалению, по прибытию мне объяснили, что республики Северного Кавказа не вошли в эту программу, и мой документ остался при мне невоспользованным. Речь идет о государственной программе по оказанию содействия добровольному переселению в Российской Федерации соотечественников от 2006 года. Просьба для тех иорданских чеченцев, желающих переселиться в Российскую Федерацию по государственной этой программе и получить гражданство Российской Федерации, просим предоставить эту возможность и обеспечить правовую и законодательную базу для этого на территории Чеченской Республики. Приехать на родину и беспрепятственно получить гражданство Российской Федерации для многих это заветная мечта. Надеюсь, наш круглый стол воплотит эти мечты в реальность. Благодарю за внимание. Спасибо.